Здравствуйте, Хусейн Лубабаев. Сегодня я вас научу, как разжигать костер от эксперта. Вначале мы должны найти много сучков. Вот что я уже сделал. А также их надо положить возле дерева, возле травы, чтобы хорошо горело. А теперь мы пойдем его подожжем. Если у вас нет спичек или жик-жик, то берем эти яйца Чингисхана и ждем, пока не появится новогодний огонек. 3. 1.320.000, 1.321.000, 1.324 чабачки. Ух ты, мальчик! Пофиг! Я знаю другой способ. Вот я научил, как разжигать костер от эксперта. Вот жик-жик, и все, и готово. И вот, да, с вами был До свидания.